В начале заседания парламента депутаты обсудили назначение заместителем генпрокурора Руслана Тыркба. Вопрос исполняющему обязанности генерального прокурора Дамиру Квицине задал депутат Дауд Хутаба. Можно узнать, чем вызвано такое решение, насколько вы считаете вообще его верным с юридической стороны? В соответствии с законом о прокуратуре Республики Абхазия, в частности со статьей 14, заместители генерального прокурора назначаются по представлению генерального прокурора парламентом Республики Абхазия. Однако в Конституции Республики Абхазия в соответствии со статьей 76 генеральный прокурор назначается по представлению президента Республики Абхазия парламентом. Иные прокуроры назначаются генеральным прокурором. Соответственно, имеется правовая коллизия между этими нормами. В соответствии с законом о прокуратуре назначается заместитель парламентом, в соответствии с Конституцией назначается генеральным прокурором. В соответствии со статьей 9 Конституции Республики Абхазия, Конституция имеет высшую юридическую силу. И все законы, принимающиеся на территории Республики Абхазия, должны соответствовать и не должны противоречить нормам Конституции. Высшая юридическая сила Конституции означает, что в случае наличия противоречий между законом и Конституцией применяются нормы Конституции Республики Абхазия. Что касается вопроса того, что в предыдущие годы заместители генерального прокурора назначались парламентом, в соответствии с моим приказом заместитель генерального прокурора назначен, получается, соответственно, моим приказом. В этой части хочу пояснить, что решение о назначении на должность, в том числе и я проходил парламент, меня в качестве первого заместителя генерального прокурора, решение о назначении на должность в качестве заместителя прокурора Тыркба, которое принималось в 2019 году, эти решения, эти постановления парламента, они имеют законную силу, они являются действующими. Их никто не обжаловал ни в судебном порядке, а другого порядка тут не предусмотрено. Я не знаю, какое решение суд принял бы в случае того, если бы эти решения были бы обжалованы. Это вопрос остается за рамками предположений, вернее, является предположениями. Но одно для меня понятно точно. В соответствии со статьей 76, которую двузначно толковать невозможно, генеральный прокурор назначает заместителя генерального прокурора. Это требование является абсолютно очевидным, и я так понимаю, что двойному толкованию не подлежит. Поэтому мной было принято это решение. Еще хочу отметить, что в 2023 году, в феврале, генеральным прокурором, на тот момент действовавшим Агырба Адгуром Нукзаровичем, было внесено в качестве законопроекта, был внесен в парламент закон о прокуратуре. Там в пояснительной записке мы отразили эту проблему. И мы предлагали это сделать путем внесения изменений в закон о прокуратуре, чтобы это противоречие было снято. Я считаю, что мы должны высказать свое отношение к этому вопросу. Есть практика. И если Дамир Геннадьевич считает иначе, то это не делает его мнение правильным. Либо он был законно назначен на должность заместителя генерального прокурора 5 лет назад, да, либо тогда он был назначен, и тогда он сегодня должен был делать все по той же процедуре, либо нет, и он незаконно исполняет 5 лет свои обязанности. Соответственно, он не может исполнять обязанности генерального прокурора и не может назначать заместителя генерального прокурора. При назначении генерального прокурора нужно руководствоваться Конституцией Республики Абхазия и при назначении его заместителей. А закон о прокуратуре привести в соответствие с Конституцией, но никак иначе. Да, тем более эти вопросы уже стояли, вот как в 23-м году поправка, да. Сегодня вот и Дамир Геннадьевич уже отметил, что он руководствовался высшим законом Республики Абхазия, в соответствии с Конституцией, он и назначил на должность заместителя генерального прокурора.
хотел бы напомнить, что в Конституции написано, что генеральный прокурор назначается и освобождается от должности народным собранием. Но почему-то у нас нет представления от исполняющего обязанности президента об освобождении от Буранукзара Чакырова от статуса генерального прокурора. Это досрочное. Почему вы это не сделали? У него истекает срок полномочий. Не, я два слова добавлю, все-таки, раз такая ремарка прозвучала, то и депутаты парламента, наверное, при истечении их полномочий должны как-то, наверное, писать заявление, по-вашему. Нет. Срок полномочий генерального прокурора определен Конституцией. Именно срок полномочий. Если порядок снятия тоже. Порядок снятия, если досрочно генеральный прокурор покидает должность, то да. Нет. Мы проходили это на практике тоже. В случае истечения 5-летнего срока полномочий нет необходимости обращаться в парламент для освобождения от должности. Это делается лишь в случаях, когда досрочно прекращаются полномочия. Это было в практике, и когда замов освобождали, и когда генеральных освобождали. Досрочно. Далее депутаты перешли к основной повестке заседания, в которой было заявлено 23 вопроса. Большая часть касалась государственного бюджета на 2025 год. Однако первым парламентарии приняли постановление о даче согласия на проведение обыска в домах депутата парламента Адгура Харазия в Сухуме и в селе Багмаран Гулрыбского района. 19 декабря в здании парламента в результате стрельбы был убит депутат Вахтанг Голанза и ранен депутат Канкварча. Местонахождение подозреваемого Адгура Харазии не установлено. Проводятся оперативно-розыскные мероприятия. Что произошло, это было исключительно недопустимо. Однако так случилось. И теперь мы должны доказать всем и нашим гражданам, в том числе, что закон неотвратим. Мне кажется, что те статьи, которые ему на данный момент меняются, они недостаточны, так как его преступление фактически было совершено в зданиях парламента, а парламент – это государственный институт. Общий объем государственного бюджета на 2025 год прогнозируется по доходам 17 миллиардов 359 миллионов рублей, по расходам 17 миллиардов 491 миллион рублей. Размер дефицита составит более 132 миллионов рублей. Основные параметры бюджета депутатам представил исполняющий обязанности министра финансов Владимир Делба. Доходов год к году 2024-2025 возрастает на 1 миллиард 800 миллионов рублей. Практически 90%, более 90% этого роста обеспечивают наши два главных администратора. Министерство по налогам и сборам со самым масштабным объемом администрируемых доходов и, соответственно, Государственный таможенный комитет. Если говорить о параметрах республиканского бюджета, то они сформированы на уровне 13,2 доходы, 13,2 миллиарда рублей доходы, 13,3 миллиарда рублей расходы. Из общих наших консолидированных доходов по стране, из 17,4 миллиардов, я уже об этом говорил, 12 миллиардов это собственные доходы. Мы уже выходим на параметр 10+, уже второй год, и считаем, что эта тенденция будет и в будущем продолжаться. Также в проекте закона о республиканском бюджете учтена финансовая помощь России в размере 5 миллиардов 200 миллионов рублей. Большая часть этих средств будет направлена на социально-экономическое развитие Абхазии. В том числе и на софинансирование заработной платы работникам бюджетной сферы. Она продолжается в 2025 году в таком же объеме, как и в 2024, 2023, ну и так далее. Поэтому я хочу сказать о том, что эти параметры нас достаточно вдохновляют, что собственные доходы растут, и уровень собственных доходов начинает расти по отношению к общим доходам государственного бюджета, в том числе российской финансовой помощи. Спикер Лаша Ашуба отметил, что проект закона о республиканском бюджете рассматривается в первом чтении, и депутаты намерены серьезно поработать над документом. Депутат Дмитрий Маршан подчеркнул необходимость детальной расшифровки бюджета. Но этот бюджет, как и прежде, нельзя назвать бюджетом развития.
где более половины республиканского бюджета у нас уходит, значит, на обслуживание бюджетников, значит, государственного сектора. И по этому поводу хочется сказать, что уже и практика наша показала, что нужно уходить от этого. Да? Мне кажется, параметры бюджета, они должны существенно быть пересмотрены. То же самое, мне касается и вот этих резервных фондов. Конечно, нам нужно менять вообще саму систему, значит, формирования бюджета. Наверное, нужен нам бюджетный кодекс. И здесь, кстати, вот, если говорить, значит, по примеру Российской Федерации, да, у них планирование строено на 3 года. И это очень существенно дает, как бы, горизонт планирования существенно увеличивает, потому что мы можем планировать то, что у нас будет через год, через 2, через 3. Проект республиканского бюджета, проект бюджетов территорий, проекты бюджетов государственных небюджетных фондов представляются в соответствии с одним законом, с нашим бюджетным законодательством. Именно материалы, документы, которые представляют в том числе органы государственных небюджетных фондов, Министерство финансов, местные органы управления, они идентичны. Других документов не бывает. Если необходимо уточнить особенности формирования расходов, я всегда о них только слышу, доходы это такое, само собой, видимо, все поступает. Если говорить об особенностях расходов, то, соответственно, есть возможность получать такую информацию, расшифровки. Но дело в том, что каждый распорядитель формирует свои расходы самостоятельно. Если обратить внимание на Государственный таможенный комитет, о котором сейчас было сказано, 278 миллионов рублей на функционирование деятельности. Дело в том, что если в сравнении брать с поддержкой энергетической отрасли, там 200 миллионов рублей. Но это далеко не так, конечно же. Первое, хочу сказать, 278 миллионов рублей на таможенный комитет, и таможенный комитет администрирует даже с превышением более 4 миллиардов рублей в республиканский бюджет. Энергетическая наша отрасль получает прямые бюджетные инвестиции, как в проекте сейчас, 200 миллионов рублей. Финансирование адресное за счет средств инвестиционной программы. Финансирование по оплате услуг потребления государственными учреждениями, там порядка 60 миллионов рублей. И свою выручку от абонентов 1,5 миллиарда рублей. То есть вот это вот перекрестное многоуровневое поступление в энергетическую компанию, оно не составляет только 200 миллионов рублей, разумеется, это гораздо больше. Что бюджет развития это важно очень, но надо под него понимать, что мы должны развивать. Что касается бюджета, проектировки бюджета на 3 года, хочу сказать, что документы стратегического планирования, формируемые на более длинный бюджетный период, не год, а на 3 года. Если, как вы говорите, брать из примера Российской Федерации, несмотря на то, что там принимаются законы как субъектов федерации, как местные, как федеральный бюджет, принимается на очередной финансовый год и 2 плановых периода, но исполняется, разумеется, очередной финансовый год. К примеру, принимается на 25-й и 2 плановых, 26-й, 27-й, но исполняется 25-й, а в 26-м будет исполняться, в 27-м будет исполняться только 27-й. Поэтому здесь не только от бюджетных правил зависит, что нужно принимать на 3-летку, либо на 5-летку, либо на какой-то другой период. Так строится вся система, так все документы должны приниматься в каждой системе государственного управления. В окончательном чтении приняты бюджеты 6 внебюджетных фондов на 2025 год. Все бюджеты являются бездефицитными. Более 54 миллионов рублей будет выделено на содержание контрольной палаты Абхазии в 2025 году. Депутаты парламента внесли во втором и окончательном чтении изменения в закон об оружии. Тем самым должностным лицам государственных органов и работникам юридических лиц разрешается хранить, носить и применять служебное оружие только во время исполнения служебных обязанностей. Также дополняется перечень обязанностей, возложенных законом на них. Кроме того, Банку Абхазии и другим банкам дается право приобретать и использовать служебное оружие.
По этому вопросу мы и проводили соответствующие встречи, комитетские заседания с представителями службы безопасности, от которых, в общем, с которыми была достигнута именно вот в плане обсуждения договоренности о том, что вплоть до подбора и изучения кандидатов, которые будут подобраны и будут, в общем, работать в этих банках, пройдут соответствующие проверки по всем инстанциям службы безопасности, Министерства внутренних дел. Также, согласно инструкции, там, когда может пользоваться, при каких обстоятельствах и после завершения работы оружие, где будет храниться и при каких условиях будет храниться, все эти вопросы обсуждались и будут обсуждаться в дальнейшем. Почетное звание «Заслуженный работник статистики Республики Абхазия» ввели на сессии парламента 30 декабря. Соответствующее изменение внесено в закон о государственных наградах и почетных званиях Республики Абхазия. Чтобы предотвратить обесценивание ранее выпущенных Банком Абхазии памятных монет и банкнот, в результате дополнительной эмиссии депутаты внесли изменения и в закон о введении в обращение на территории Республики Абхазия памятных и инвестиционных монет и памятных банкнот. Далее рассмотрели и приняли постановление о внесении изменений в закон Республики Абхазия в части административных правонарушений в области таможенного дела. Потребность подготовки новой редакции Таможенного кодекса Республики Абхазия продиктована практическими проблемами развития экономики и внешней торговли Республики Абхазия, постепенным накоплением наработок в правовой базе деятельности таможенных органов, отставанием законодательства в сфере таможенного дела от значительно обновившегося и ушедшего далеко вперед международно-правового обеспечения таможенного регулирования. Парламент принял постановление о создании рабочей группы по выработке поправок в Конституцию Республики Абхазия. Парламент решил проявить инициативу и, предпринять меры, чтобы, возможно, инициатива по изменениям в Конституцию родилась внутри парламента. Мы считаем, что это чрезвычайно важно в сегодняшней ситуации. Все политические потрясения у нас происходят прежде всего и в том числе по причине того, что у нас система, наверное, в той форме, в которой она есть на сегодняшний день, она изжила себя. Если мы не предпримем каких-то изменений в этом отношении, а я не знаю, какой на выходе будет результат, поверьте, мы столкнемся с такими же результатами, которые были за прошедшие 20 лет, 3, 4 или 5 раз. Парламент дал согласие к обмину на предоставление в постоянное пользование обществом с ограниченной ответственностью Артаква и паритет земельных участков в селах Алахадзе и Хыбста. Затем спикер парламента Лашашуба завершил осеннюю сессию. Мы уходим на новогодние праздники, на этом осенняя сессия парламента завершается. Хочу поблагодарить всех депутатов за работу. Конечно, те трагические события, которые произошли с нашим коллегой, они никого в нашей стране не оставили равнодушными, и это навсегда останется в наших сердцах. Со своей стороны, со стороны коллег хочу сказать, что парламент Абхазии и дальше намерен продолжить свою работу с учетом всех недочетов, которые, возможно, были в нашей работе. И с учетом тех кризисов, которые нам удалось преодолеть осенью и зимой этого года, мы будем, с учетом работы над ошибками, постараемся продолжить свою деятельность. Гугут Савардания, Рамо Камки, Абхазское телевидение.